Но вы только что сказали, что ваш отец приехал из Германии. Кто он теперь? Американец. Американец? А как же это получилось? Просто. Он отправился к судье, присягнул в том, что отказывается от Германии и от всех других стран. И отныне будет хранить верность Соединенным Штатам и президенту, поддерживать Конституции и повиноваться законам. Судья сказал: хорошо, теперь ты американец. Отец подписал свое имя, вот и все. Ну а что дальше? Это и сделало его американцем. Правильно. Точно таким путем и я стал христианином-евреем. А как же вы натурализовались? Видите, я был рожден язычником, был погибшим гражданином земного царства. Но потом я предстал пред царем иудеев, отрекся от мирского подданства, от плоти и дьявола и дал обет верности царю иудеев, обещал соблюдать его законы. О, а кто это такой царь иудеев? Его имя Иисус. Я слышал о нем немножко. Но ведь он убит. Его распяли за то, что он был самозванцем и еретиком. Его убили совершенно по заслугам. Он был Божий Сын, пришедший, чтобы исполнить все пророчества о Мессии. Христос – единый истинный Царь, которого когда-либо надлежит иметь миру. Единый Царь, которого будут иметь все иудеи. Я принял его как своего владыку. Ваш отец был натурализован в американское гражданство. Я же еще более чем натурализован в Царство Божие. Теперь я его подданный и принадлежу ему. Хорошо, но откуда следует, что вы еврей? Я объясню вам. Если бы вы и я имели одного отца, то мы были бы братьями, правильно? Если бы мы были братьями, и вы были еврей, то и я также был бы еврей, правильно? Всем тем, которые приняли Его, Иисус дал власть быть детьми Божьими. Я верю Его имени, значит, я дитя Божие. Иисус мой старший брат. Он Сын Божий. Он еврей, значит, и я еврей. Я также сын Авраама по вере. А почему вы так думаете? Послание к Галатам, вот я сейчас прочту, об этом написано. Сейчас вот у меня Библия. Вот, пожалуйста. 3 глава, 27 стиха. «Все вы во Христа крестившиеся, во Христа облеклись. Нет уже ни иудея, ни язычника, нет раба, ни свободного, нет мужского, ни женского пола, ибо все вы одно во Христе Иисусе. Если же вы Христовы, то вы семя Авраамова, значит, евреи, и по обетованию наследники». Теперь я вижу, что вы правы. Вы еврей, а я язычник. Вы спасены, а я погиб. Если наш поезд потерпит крушение сейчас, и наши тела сплющит так, что нам придется оставить их здесь, вы пойдете к своему Богу, а я нет. Конечно, вы правы. Потому что у меня есть билет, я запасся им наперед. А я, значит, не пойду к Богу, да? Вы нет. Вы не позаботились об этом. У вас нет билета. Теперь я понимаю, что вы подразумеваете под словом «погибнуть». Это действительно скверно. Вдруг трах, бах, вы отправляетесь к своему Богу, а я в противоположном направлении. Но что такое небо? Что такое Бог? Ад? Бог есть свет. Отсутствие света есть тьма. Бог есть любовь. Отсутствие любви, гнев и ненависть. Бог есть истина. Отсутствие истины – неправда. Бог есть милосердие. Отсутствие милосердия – страдания, наказание. Бог есть утешение. Отсутствие утешения – это муки и преследования. Бог есть жизнь. Отсутствие жизни есть смерть. Мне почему-то кажется, что у вас все положительно,
а у меня все отрицательно. Да, это правда. Сейчас вы действительно имеете все отрицательное, а я все положительное. И это страшная картина. Вы хотите сказать, что у меня гнев, ненависть, неправда, муки, и что для меня ничего не остается, кроме вечной смерти? Хоть и с сожалением, но я должен сказать, что это так. Как же мне получить то, что вы имеете? Это старый вопрос. И вы можете получить его тем же старым путем. Веруйте в Господа Иисуса Христа. Вы еврей вне закона. Вы должны быть христианином. Это неестественно для евреев не быть христианином. Я был язычник. Ваш народ, евреи, отвергли Господа Иисуса Христа. Он пришел к нам, язычникам, и мы его приняли. Разве евреи не спасутся? Нет. Если не будут спасены по благодати веры во Христа Иисуса, то не спасутся. Я был духовно мертвым язычником. Как я стал живым евреем? Деяния апостолов, 16 глава, написано: «Веруй в Господа Иисуса Христа, и спасешься ты и весь дом твой». Я должен верить в то, что Иисус Христос Мессия. Я обязан верить. Для меня будет очень трудно поверить этому, потому что я был научен как раз противоположному. Вы думаете, что я могу верить в это? А если я скажу, что я хороший еврей, честный человек и обладаю всеми приятными качествами? Разве этого недовольно, чтобы не быть грешником перед Богом? И что кровь Иисуса не нужна для моего спасения? Нет. Вот если бы ваш отец пришел к судье и сказал: «Судья, я очень хороший человек. Я люблю вас. Я также люблю губернатора Нью-Йорка и президента Соединенных Штатов. Я строю библиотеки и даю $1000 на дела благотворительности. Я помогаю сотням нуждающихся, содействую просвещению и помогаю всем, чем только могу. Я хочу натурализоваться». Мог бы ваш отец стать гражданином на таких условиях? Конечно, нет. А что же нужно было сделать вашему отцу, чтобы стать гражданином Соединенных Штатов? Ему нужно было отказаться от подданства Германии и дать присягу на верность Соединенным Штатам. А его хороших дел разве недостаточно? Конечно, нет. Да почему? Потому что существует один способ получения гражданских прав, и всякий должен подчиняться ему. Но, может быть, судья принял бы во внимание его добрые дела и сделал бы его гражданином? Неужели у него такие узкие взгляды, такая нетерпимость? Судья не может считаться с личностью. Все должны подчиняться законному пути. А путь один. Они должны отказаться от всякой связи с другими странами и присягнуть на верность этой стране. Это не зависит ни от денег, ни от хороших дел. Это прекрасно иллюстрирует способ, как стать истинным евреем. Если ты исповедуешь устами твоими Господа Иисуса и сердцем твоим веруешь, что Бог воскресил его из мертвых, будешь спасен. О, это звучит разумно и убедительно. Нужно отречься от старого и принять новое. В таком случае не примете ли вы его? Если я сделаю это, знаете, что со мной случится? Скажите, пожалуйста. Если я скажу отцу дома или матери, я встретился в поезде с одним человеком, и он убедил меня принять Господа Иисуса как Искупителя, Царя, они выбросят вон меня из дома, созовут друзей и устроят похороны, как будто я умер. Ну, я вижу теперь, что вы действительно мертвец. Вы погибли. Ваш отец и мать не могут сделать вас более мертвыми, чем вы есть, сколько бы похорон они не устраивали. Но вы же могли бы принять Иисуса Христа, родиться снова, новым созданием и сегодня же получить мир Божий в сердце и сознание, что вы спасены. Вы могли бы сказать и вашим домашним о вашем Христе, и что они также могут спастись, уверовав в Него. Почему никто не говорил мне об этом раньше? Ни я, ни моя семья, мы никогда не слышали об этом. Я не подозревал, что это и есть то Евангелие, о котором вы говорите. Я ничего не слышал о нем. И вот и я погиб, и моя семья погибла. Ой, извините,
Мы подъезжаем к Бережу. Мне выходить. Но я пойду. До свидания. До свидания. Так подумайте о душе. Да, я подумаю об этом. Я сказал ему еще, что буду очень рад увидеться опять. Но до сих пор он еще не покаялся. Я надеюсь, что он будет спасен. Ведь он знает путь. Он понимает, что иначе погиб. Он знает, что ни образование, ни деньги, ни культура, ни все прекрасные атрибуты житейские никого никогда не спасли. А вы, слушатель, Бог не считается с личностью. Вы также или спасены, или погибли. Если вы чувствуете себя погибшим, сейчас дается вам возможность уверовать в Господа Иисуса Христа и спастись для радостной и вечной жизни.